Доброго времени суток, шановные автовластники. Сегодня хочу вам представить вот такое вот дисциплине ведомый на автомобиле ЗИЛ-130, Rider Professional серия. Вот так запакован диск, имеются перчатки в комплект для установки, Гарантийный металлом, и сам диск упакован в такой вот Вот так выполнен диск, имеет усиленную внутреннюю часть, у нее усиленный уступочек с выступом. Медные заклепки, усиленные пружины. Сейчас мы его сравним с обычным китайским диском. Разбираем два диска сцепления. Один китайский обычный, второй э, диск э, райдер, э, профессионал. Автомобиль, автомобиль за 130. Rider Professional. Автомобиль с высокой Накладка в Райдер Professional с насечками идет и с металлической стружкой. В обычном китайском это вот Дальше ступица Professional немного выше и мощнее. Сзади специальная какая-то дополнительная пластина, которая как бы типа усиление вот, э, с бортиком идет. Но пружины открытые, в китайском закрытые. Тут, Значит, ну, пружины по толщине нет, ну как бы более толстые. Усиленные. усиленные. Тут 6 пружин вместо там 8, например. Вот. Заклепка медная. Заклепки медные, бывает алюминиевые, медные получше. То есть качество диска Rider Professional гораздо выше за счет того, что медная заклепка. Потом идет э, ферода, идет с медной стружкой. Вот, усиленная ступица, усиленные пружины. И большее количество заклепок самих на, как это называется, внутренней чашке, на внутренней пластине. И плюс еще внутренняя пластина имеет выступ, да? Что, что говорит о том, что сцепления усилена. Это китайский.